Какая из реально построенных утопий была самой необычной? С большим отрывом протокоммунистическое общество, которое попытались создать в далеком Парагвае в 17 веке. Причем сделали это католические священники и иезуиты в сотрудничестве с местными индейцами-людоедами. Про Испанию тех лет надо понимать, что она с 16 века господствовала в колониях по всему миру. Конечно, Мадриду требовалось серебро и прочие товары, но королей волновали не только мирские блага. Испанцы были не такими расистами, как, например, английские колонисты. Перегибы случались, но в целом в Испании считалось, что дикари тоже люди, и их вполне можно обратить в христианскую веру и даже заключать с ними браки. Души аборигенов таким образом считались полем боя с дьяволом. Так что кроме солдат, купцов и чиновников во все концы огромной Испанской империи посылали миссионеров. В середине 16 столетия за моря начали прибывать и иезуиты. Интерес проповедников в числе других аборигенов вызывали племена гуарани. Это группа индейских народов, основная масса которых живет на территории современного Парагвая, а также Бразилии, Боливии и Аргентины. Гуарани на тот момент были полностью первобытными людьми. Самые продвинутые племена выращивали маис и разводили домашних птиц, но в основном они промышляли охотой и собирательством в сельве, в влажных экваториальных лесах. Первый европейский гость во владениях гуарани закончил очень плохо. Капитана Хуана Диаса де Солиса убили, зажарили и с удовольствием съели, вместе с теми членами его команды, которые слишком медленно бегали. При этом, когда гуарани не ели людей, они были очень симпатичными ребятами, добрыми, не глупыми и договороспособными. И иезуиты быстро обратили внимание на этих лесных людей. Но понятно, что в этом случае проповедь требовала особого подхода. Святым отцам пришла идея создавать в лесах так называемые редукции – специальные религиозные поселения. Индейцы в своем естественном состоянии все время перемещались с места на место, и проповедовать им было неудобно. Редукции должны были привязать их к земле и приучить к оседлой жизни. Поселения начали строить сразу два ордена – францисканцы и иезуиты. Подход у них был принципиально разный. Францисканцы старались гуарани сразу ассимилировать. И к местным, и к переселенцам из Европы у них был один подход. Иезуиты, как люди, слегка повернутые на самосовершенствовании, решили индейцев сначала немного переделать. В 1609 году первые проповедники ушли в леса. К тому моменту у индейцев уже сложилось о европейцах двойственное впечатление. Иногда приходили обычные бандиты и угоняли в рабство всех, кто им попадался. Обычные белые колонисты были людьми разными. С кем-то получалось наладить отношения, с кем-то нет. А вот иезуиты учили местные языки, лечили, подсказывали, помогали. В общем, священники оказались куда приятнее всех белых, с которыми гуарани сталкивались до сих пор. Так что индейцы быстро переходили в христианство, правда, с местными особенностями. Иезуитов они для начала включили в пантеон в качестве мелких добрых духов. Человека, стоявшего у истоков редукций, звали Роке Гонсалес де Санта-Крус. Он был настоящим продуктом Испанской империи, сам на четверть гуарани, родился в Парагвае. Знал язык индейцев с детства и отлично понимал местную специфику. Ему готовили административную должность, но Роке больше нравилось проповедовать, и он обращал местные племена в христианство одно за другим. Некоторое время ему везло, но потом произошел несчастный случай на производстве. Проповедника зарубили топором. И топор, и сердце погибшего, кстати, до сих пор хранятся в Асунсьоне, а сам Роке был причислен к лику святых. Но главное было в другом. К моменту его смерти в лесах уже действовала хорошо налаженная система. Иезуиты вошли в доверие к индейцам и привязались к ним сами. Поселения редукции начали наполняться людьми. Как ни странно, главная опасность исходила не от людоедов, а от белых. Гуарани жили в приграничье, и в результате на них регулярно нападали бразильские бандейранты, организованные отряды охотников за головами. Работали они нелегально, но куда жаловаться индейцу? Сколько времени пройдет, пока его жалоба доберется до Испании? Кто и как будет ее рассматривать? В общем, до бога в Парагвае было высоко
а до короля очень далеко. В 1616 году бандейранты построили поблизости от редукций первую базу. Эффект это дало неожиданный. Индейцы массово переходили в христианство, потому что трогать христиан было запрещено. Пока у работорговцев оставался запас язычников, христиан они действительно не трогали. Но когда язычники кончились, взялись и за единоверцев. За несколько лет тысячи людей угнали в рабство или убили. В 1631 году 14 тысяч индейцев и священников бежали в глубину лесов из последних редукций. Они двигались на запад пешком и на каноэ. Только около 6 тысяч человек смогли оторваться от погони. Но их достали и на новом месте. Перелом неожиданно наступил в 1639 году. Эмиссар иезуитов добрался до Мадрида и выбил для гуарани официально разрешение носить огнестрельное оружие. Иезуиты основали 20 с чем-то новых редукций, а еще отобрали из своих рядов людей с опытом военной службы. Испанская армия на тот момент была одной из лучших на планете, если не лучшей, так что индейское ополчение получило прекрасных инструкторов. И вот очередная экспедиция работорговцев вместо беззащитных дикарей наткнулась на боеготовую и очень злую 5000-ную армию. Были даже пушки из выдолбленных деревьев и что-то типа римской баллисты, метавшей бревна. Бандейранты после разгрома еще пытались соваться в леса, но быстро прекратили. Их каждый раз встречал град пуль. В общем, войну иезуиты выиграли. Но теперь им нужно было показать индейцам, ради чего все это делалось. Редукции нового образца строили по четкому плану. Для начала индейцев учили каменному строительству. Каждая редукция начиналась с церкви на главной площади. Вокруг нее иезуитская коллегия, мастерские, арсеналы, общественные здания. Дальше шли жилые дома с аккуратной планировкой, а вокруг стена с рвом. За социальное обслуживание отвечали школы, больницы, приюты для старых и больных. Больше всего редукция напоминала латиноамериканский колхоз или кибуц, который производил мате, чай, хлопок, сахар, табак и рис. Очень много внимания уделяли скотоводству, так что мяса было вдоволь. Ели в редукциях в основном то, что выращивала община. Формально свои 6 соток имелись у каждого индейца, но общественные поля давали такой урожай, что эти частные огородики многие просто забрасывали. Постепенно иезуиты переходили к более сложному производству. Появлялись кирпичные заводы, литейные мастерские, красильни. Улицы старались замостить камнем и даже провести канализацию. Всего редукции было до 30 штук. А население всей системы колебалось от 30 тысяч человек в начале до 140 тысяч в конце. Число иезуитов, которые всем этим рулили, при этом оставалось стабильным. Человек 100-200. Жизнь в редукциях была достаточно казарменная. Работали оседлые индейцы в меру, но уйти могли только по специальному разрешению, которое мало кому удавалось получить. Занятия жестко регламентировались. Школы, конечно, имели сильный религиозный уклон. Все нужные кадры выращивались тут же, на месте. Лучшие ученики становились чиновниками, средние – ремесленниками. Бюрократия в каждой редукции была простой. Кроме иезуитов, поселением руководили индеец-градоначальник, его секретарь, несколько младших чиновников и полицейские. Для обороны от работорговцев существовало ополчение, и иезуиты завели даже кавалерийскую школу. Борьба с пережитками язычества шла с переменным успехом. Быстрее всего искоренили каннибализм. А вот вера в колдовство процветала, и победить ее не удалось. Еще одна сложность возникла с семейной жизнью. Иезуиты сначала сами формировали пары, и это кончилось бунтом. Молодежь одной из редукций убежала в леса целиком. Проблему решили просто. Разрешили жениться по любви. Почти так же легко был снят вопрос алкоголизма. Индейцы какое-то время гнали брашку, но с этим иезуиты разобрались за счет антропологических наблюдений. Священники сообразили, что алкоголь для гуарани – это напиток, социальный. А так им абсолютно все равно, что именно пить на посиделках. Так что местное население перевели на мате. Культурная жизнь была простой, но довольно насыщенной. В основном она вращалась вокруг музыки. Хоры и большие оркестры с органами, гитарами и скрипками завели в каждой редукции.
Для местных музыкантов даже построили консерваторию, а лучшие из них ездили на гастроли в Буэнос-Айрес. Были местные скульпторы, местные ювелиры. Под конец дошло даже до книгопечатания. Денег, по сути, не существовало, их использовали только для расчетов с внешним миром, куда выбирались нечасто. В основном туда посылали торговые караваны на каноэ. Иногда иезуиты отправляли наружу бригады строителей и даже военно-полицейские отряды ловить бандитов и пиратов. Со стороны все это выглядело достаточно двусмысленно. С одной стороны, жизнь в редукциях нельзя назвать простой и приятной. Получилось что-то вроде религиозного трудового лагеря. С другой стороны, абсолютно дикие племена, которые еще недавно в прямом смысле ели друг друга, за несколько десятилетий прошли путь, на который обычно требуются века. Подвел тут, как обычно, внешний мир. В 17 веке Испания проиграла серию войн, надорвалась экономически и вошла в затяжное пике. Португалия отделилась, и в колониях встал вопрос о проведении государственной границы. Решали его долго. Многие гуарани успели родиться, вырасти, состариться и умереть, понятия не имея, что их все это время делили. Что еще хуже, репутация иезуитов к тому моменту испортилась. Причем испортилась именно в Европе. Европа понемногу вырастала из религиозной картины мира. Иезуиты, в свое время много сделавшие для науки и образования, теперь казались религиозными фанатиками, которые тормозят прогресс. Светские власти к ордену относились с подозрением, боялись его, иногда заслуженно, но и завидовали его богатствам и влиянию. В 1750 году вопрос об испано-португальской границе в Южной Америке наконец закрыли. Редукции оказались в зоне, которая отходила португальской Бразилии. Португальцы к иезуитам относились очень плохо, так что и священников, и их подопечных гуарани поставили перед выбором: или уезжайте в испанские владения, или самораспускайтесь. Священники, в принципе, согласились уехать. А вот гуарани — нет. Все они к тому моменту родились и выросли в редукциях. Никакой другой родины у них просто не было. И они решили сопротивляться до конца. С ними остались те иезуиты, которые не хотели бросать свою паству. Вскоре к редукциям подошли испанские и португальские войска. Это были уже не шайки работорговцев, а регулярная армия. Индейцы сопротивлялись отчаянно. Но осады и штурмы сделали свое дело. Почти 90 иезуитов и самых активных индейцев отправили на виселицу, а еще 600 человек на каторгу. Редукции были распущены, теперь туда приезжали белые колонисты. Контроля, благодаря которому хозяйство работало с точностью часового механизма, больше не существовало. Многие редукции сохранились как населенные пункты, но и только. Гуарани, конечно, не погибли целиком. Выжившие получили личные наделы, кто-то снова ушел в леса, а ремесленники разъехались по стране. Но вот странное коллективное общество погибло безвозвратно. Наверное, это единственная из известных утопий, которая не развалилась сама, а была разрушена извне. Гуарани по-прежнему живут в Южной Америке. Их около 400 тысяч, а если считать потомков от смешанных браков, то все 5 миллионов. Современные парагвайцы, вне зависимости от происхождения, до сих пор иногда называют себя гуарани. Примерно в том же торжественном смысле, в котором француз может сказать «мы галлы».